Предисловие. Нельзя современный спиритуализм, и в этом отличие его от всех прежних спиритуалистических учений, представить себе как некую чисто метафизическую концепцию. Он демонстрирует нам, что наделен совершенно иным характером и отвечает требованиям поколения, воспитанного в школе критицизма и рационализма, того поколения, которое преувеличение болезненного и агонизирующего мистицизма сделали весьма недоверчивым и осмотрительным. Просто верить этого сегодня уже недостаточно. Сегодня желают еще и знать. И никакая философская и нравственная концепция не имеет шансов на успех, если она не опирается на доказательства одновременно логическое, математическое и позитивное, и если, помимо того, она не отмечена той особой печатью достоверности, какая удовлетворяет сокровенно присутствующему в нас чувству справедливости. Нетрудно заметить, что все эти условия в совершенстве соблюдены Аланом Кардеком в его книге «Духов», каковая является превосходным изложением учения современного спиритуализма. Книга эта есть плод огромной работы классификации, согласования и изъятия, проделанной над бесчисленным множеством посланий и сообщений, поступивших из различных источников, ничего не ведающих друг о друге. Сообщений, полученных во всех частях света и объединенных этим несравненным собирателем в целое после удостоверения в их подлинности. Он позаботился о том, чтобы удалить единичные и разобщенные мнения, все сомнительные свидетельства, с тем, чтобы оставить лишь те положения, в отношении которых все утверждения были согласны между собой. Работа эта далека от завершения. Она продолжается всякий день и после кончины великого посвятителя. В целом у нас уже составилось могучее учение, основные направления коего были определены тогда Кардеком и теперь, по мере сил, развиваются его духовными наследниками при содействии мира незримого. Каждый из них привносит свою песчинку в строительство того огромного общего здания, фундамент которого что ни день укрепляется стараниями экспериментальной науки, а стены возносятся все выше и выше. В произведении Алана Кардека наставление духов по каждому вопросу сопровождается комментариями и разъяснениями, подчеркивающими красоту принципов и гармонию целого. В этом-то и проявляются качества автора. Он прежде всего стремился дать ясный и точный смысл выражениям, постоянно присутствующим в его философическом рассуждении. Далее, четко определить термины, которые могли быть истолкованы по-разному. Ему было известно, что путаница, царящая в большинстве философских систем, происходит от недостатка ясности в выражениях, используемых их создателями. Другое правило, не менее существенное во всяком методичном изложении, и которому Алан Кардек скрупулезно следовал, это необходимость ясно излагать мысли и подавать их в условиях, облегчающих читателю их уразумение. И, наконец, развив идеи в определенном порядке и должных взаимосвязях, он умел извлечь из них такие выводы, которые по всем законам логики и нормам человеческого мышления представляли собой уже некую реальность, некую уверенность и определенность. Стало быть, учение духов, вдумчивым толкователем и организатором которого был Кардек, в той же мере, что и наиболее ценимые философские системы, отмечено такими важнейшими качествами, как ясность, логика и точность. Но есть в нем, помимо этого, нечто такое, чего не могла предложить никакая иная система. И эта впечатляющая бесконечность проявлений, с помощью каковых данное учение сначала утвердилось во всем мире, а затем смогло подвергнуться повсеместному и ежедневному контролю. Учение это обращается ко всем людям вне зависимости от их социального или имущественного положения, их пола, возраста или расы, и оно обращается не только к их чувствам, к их уму, но и к тому, что есть в них лучшего, к их разуму и совести. Сокровенные силы эти не составляют ли они в единстве своем мерило добра и зла, истины и лжи, которое, разумеется, проступает более ясно или расплывчато в зависимости от степени продвинутости душ, но которое все же обретается в каждой из них как отражение того вечного разума, кое породил их все. Леон Дени.